Говорячи про факультет, ближче до теми, як це кажуть. На сьогодні головним питанням для факультету є особистість керівника факультету. Як приносять як... бабки туди, то значить працює, як всі останні. А як бабки не приносять, то значить гнать їх навіть. Я говорю, що прокуратуру пересіку. Факультету, декана факультету, яку не можуть обрати на факультеті вже 3 чи 4 роки. Замовно ніхто не хоче співпрацювати. На факультеті, можливо, ніхто і не хоче співпрацювати. На факультеті, можливо, не хоче співпрацювати. На факультеті. Ви за університет не звітуйте. Нічого. Ви Чого за університет звітую? не звітуйте. Перевірка буде, вона покаже. Раді Бога, вже від цих перевірок, нічого, розумієте? Нічого. Вже від цих перевірок вже, двері в університету Вони Ось не перевіряла прокуратура. Восени минулого року. СБУ перевіряло в грудні минулого року. не Перевіряли, діти кото хочеться крилом молодіщенка. Ні, там же що вона <ривірка> головне управління. Ні, а ми приїхали з Марк, щось, там Я не знаємо, як вони повідати Вже збиралися тут, в цій аудиторії, збиралися в Центральному корпусі, факультета, рекомендували кандидатуру дека. Але й досі, досі винести це питання на вчену Раду ми не можемо. Тому що питання людини, яка візьме на себе. Обов'язок керувати факультетом, мы мая. А может мы и не будем... Они почему в 4 года никто не хочет взять на себя ответственность работать между центральным корпусом и архитектурным университетом. Хорошо. Когда за и, и не поверну. Следующий вопрос. Вот не касаясь ни политики, ни ситуации, каким образом, управляя университетом, создана вообще подобная ситуация, когда преподаватели приняты на полгода, на четыре месяца. Месяца. месяца, каким образом создана такой замечательной организации и ситуация, когда вообще вот это возможно? Каким образом? Стоит. Вот это то, что вынуждены люди собираться. Ну так это создается на нет. нет, нет. Хорошо. И... Следующий вопрос. террор такой. Можно на секундочку? Террор просто. Можно спросить, может быть, это Артур Саргисович собирает деньги с преподавателей, чтобы ректор мог купить принтеры и подарить их университет, от имени университета школам? Может быть, это... Артур Саргисович или кто-то из этих преподавателей создает ситуацию, когда не объявляется конкурс. Не объявляется да. конкурс. Да конкурсы уже Да перестаньте с этим конкурсом, Богдан Олегович. секундочку. Можно? Богдан Олегович. У нас тема другая. Богдан Олегович. Дело в том, что факультет закрывается. Я еще раз вам скажу. Можно я задам вопрос? Нету заведующих кафедрами, нет декана факультета. Нету ученой рады факультета. Почему четыре года нет? Четыре года этот вопрос тянулся. То один был декан, то другой, то третий. Можно, так я вы да, и тянете, потому что, что, что вы не можете, вы не можете выдвинуть кандидатуру давайте Вы не можете меня. выдвинуть Ребята, человека и убедить полного. его в том, что он будет с вами работать, бортально. а не будет э, цапом ведмуваев. А почему, зная, что протокола э, проведения конкурса не существует как такового, как вы объяснили на общем собрании, почему был объявлен конкурс и поставлены люди в такую ситуацию, когда они остались без работы? Это что, забота о преподавательском составе? Вы объявили конкурс очень быстро да? А потом сказали, что вы не можете назначить даты, потому что не прописан протокол проведения конкурса. А, ключи забирать. Подождите, а каких документах будут? Это имеется в виду... У нас уже за это время проведено столько конкурсов. Давайте говорить конкретно. Включительно по... На какие должности? Так, Объявлен конкурс, объявлен. должны почему пройти рассмотрение. таким образом, что люди остались на два месяца без работы? Подождите, конкурс объявлен по всему факультету, потому что да, это единственный это, факультет, почему? на котором конкурс в законный, порядке. Василий Васильевич, не давайте... Не врать, извините. Василий Васильевич, давайте І за вас, протокол. сіте в протокол. Богдан Альфа, і я вас обвиняю я брехни. Брехни. в брехні. Теж приєднуйтесь. Можете і мене з ваше. Олександр, брехні. Ми це питання буде обговорювати в іншому місці. Да. Так. поймайте мені друзі. Підмінила Рада факультет. Якщо з ними розговорював, то вашим тислом. Почекайте. Голосовала Рада факультет. А она не имела такой компетенции отменять результаты конкурса. Это незаконное решение. И вы им голову задурили, извините меня. И куда-то проверки не было указания. Ну вы уже из меня делаете мага и чародей. Богданович, просто, а, просто вам люди не, не верят. Время, не, надо выступать перед теми, кто не верит. И все. Я перед тем, как вы мне все выставите на доверу, я просто сказал, какая ситуация, Василий Васильевич. Богданович, как сам и вам вчера рада выставил на доверу. не все. Я знаю, что вы. Шановні колеги, мені висловила рада вже на університету недовіру за те, що я виноват в том, що умер Петрук. Это такой цинизм. Не те, на кого вы приняты. И это вот да, эти да, люди да, выставляют да, нам да, члены да, Рады, вас, извините. Ситуация заключается в том, что вы отказались а руководить факультетом. А с кем я буду работать? С онищенками или с вами, если вы врете каждый день? Хорошо. Парри ситуация, да, элементарная да. ситуация. Я стою в кафе, вы, извините, конечно, перед Новым Годом, и в да, рядом стоят две заочницы финансового... И одна другая говорит, почему ты не пришла на лекцию, было весело. Преподаватель, финансовый капитал. Вот. Часть лекции посвятила тому, почему не рентабельный архитектурный факультет. И вообще смешная фраза прозвучала, что они бунтуют, потому что им ректор не позволяет взять, брать взятки. Це єдиний факультет, де не дають і не беруть взяти. Потім следующий. Богдан Олегович, вы, уважаемый товарищ, вы проректор, да? Я Вы зам. Посмотрите, не сюда, где тут студенты сидят, на задние ряды. Я оттуда Зубашич архитектор, Заяц архитектор. Перечислять можно? Вы считаете реально, что сюда пришли люди, которым Никой больше нечем образом. заняться, Никой которые образом. тратят свое личное время, как у каждого из них время стоит денег. Никой И образом. они пришли сюда с вами сейчас спорить, потому что им больше нечем заняться. Я не заставляю никого с собой спорить. Теперь маленький нюанс. Юрий Андреевич делал, э, Андрей, прошу прощения. делал экскурс в историю. Архитектурный факультет поднимали во все времена. При Хрущеве, при Брежневе, когда архитектура лежала мертвой, сейчас, когда появляется реальный шанс у архитекторов что-то сделать, вы этот факультет закапываете. Я вот этого не могу понять. Логика откуда? где? Откуда? Что откуда? Вы и вчера что? по телевидению объявили а слух во что будет укрупнение факультета. Укрупнение это смерть факультету. Это всем очевидно. Понимаете, укрупнение это смерть архитектурного факультета. Это все специальные художников нет. будут закрыты. Это всем очевидно. Если, если я не права, права если я не продолжаю. Покое. если Вы я не я прошу без вас уже. Если я не права, пусть меня поправят. Всегда закон развития любого общества. Впереди идет идея, за ней идет теория и только потом практика. Идея в данной ситуации это архитектор. Если вы не знаете, что значит в переводе это слово, ну, извините, возьмите из книжки, это прочитайте. Врешт-решт. А вы хотите закинуть идею, запхнуть куда-то, я не знаю, под сантехника, под ПС, Что кого ваш вы будете воспитывать? Так это разумеется. Очень прибыльная профессия. Вы назвали. Вообще-то, конечно, это позор. По это позор. И то, что, что вы в этом участвуете... В чем конкретно я участвую? Кто нам сказал, что факультет будет закрыт, тем более уже на, на завтрашний завтрашних чайных сомнениях? Вы, Вы, Вы Потому, что никто не хочет быть диханом. Давайте. И вы меня в этом обвиняете. И вы меня в этом сейчас обвиняете. Да. Косом, извините, а я вас не Если вы не перенесете, если вы не увидите лес, то глубоко ошибаетесь. Мало того, Александр Кириллович, я вас, конечно, сильно уважаю, но информация о том, что расформируют соседний этот самый факультет, который находится на соседней площадке. Да. Может быть, тут собака порылась вообще не в политике, не в каких-то идеях, ни в чем. Может, весь вопрос заключается в очень интересных квадратных метрах в центре может, города. Может, быть, да. да. Я, вот, я вам скажу, на... речи, давайте я вас... вам я расскажу. Все, уже я... интересный момент. Давайте Всё, расскажу вам о квартире. Значит... Роздали. Давайте я... І чому перевірки не дають результати? Бо вони дали квартиру заступника начальника кіноправління Полтави, який не працює в університеті. Він там сумісник на 25 став. Йому дали квартиру. Все, <різвістична> проживають <різвістична> е міліція, кіноправління, гуртожитка, роками не платять за проживання. І вони розкажуть, що ми збіртові. А СБУ чого е не знайшла перевірок. Поначальник начальник СБУ нинішній, він вчиться другого світу зараз на фінансах. Він ще жодного разу там не був. Залікову книжку передають, ставлять заліки. Кривич прізвища. Підіть познайомте. Я не так кажу. А як він укріпляв кадри наші? Викликає е, Василя Васильовича і мене. У мене он навіть є е, тут при собі е, пояснення старости групи, викладачам, е, укріплять кадри. Студентку фінансового факультету, яка до цього там закінчила Харківський інститут технологій, ну закройщиця, попросту кажучи. Да, Коли цей технікум індустріальної подавичного, оце нам укріпить на кафедру, вона малювати навіть ну, глечика не може, елементарно да. Я кажу, у вас навіть документи не прийняли, якби ви, ви сюди хотіли поступати.